кошмар воплоти. С виду идеальная была, как не заметил опасность я возле себя. Я фанатка рыбных блюд, Детка, я их тоже очень люблю. и мультяшных собак. Знаешь, я люблю Скуби-Ду. О чем твой любимый фильм? Она сказала мне тайком, шедевр всех времен. Многоножку из людей, многоножку из людей. За сегодня зарежут меня. Многоножка из людей, не шучу, поверь. Дай костюмов шикарен, главный сюжет кино. Расскажи, о чем сюжет? Немец-доктор пришивает в жопе рог. Класс. Многоножка из людей. Это красный флаг, что ж, печень не хочу, нож. Кажись, вечером меня живем, сидят здесь. Там искать в персонажах и личностном росте. Я пытаюсь позвать официанта, моргая азбукой Морзе. Ты почему за мной? Что-то мне попало в глаз. Дай помочь. Спасибо, нет, не хочу. Бонжур. Вы так моргали ко мне, ведь с вами чудачка сидит. Ну и ставно, бон аппетит. Хватит прикрываться глупыми флажками и упускать свой шанс реальные отношения вот так. А ты права, это, видимо, отмазки. На сердце раны, но пора мне избрать любовь.